свободу воли, гордость и похоть. Оставляем полость с твоим эхом твоих желаний, рвущихся на волю. К тому, кто управляет сзади, к мнимой награде. Петля все уже затянет туже в твоей голове винты. Пой, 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 голос вводя в резонанс. Кричи до разрыва связок, и голос пусть твой будет свободен, не связан. Кулак он будет и вязок. Не тормоши свой внутренний разум, забитый бессмыслием слов. Себе разреши, ты больше не связан волнами собственных снов. Отрази себя, словно разбитое зеркало, в легком пространстве молекул. В этой грязи и фальшью с забитыми веками верить тебе больше некому. Спроси себя, кем был, кем стал, что говорят твои уста. Все только пыль, все только пустота. И каждый день это остатки сна. Кали железо до красна, чтоб выжечь тень и записи с листа, чтоб не оставить след потомкам, а привести мирское в благо. И утром, выходя в дорогу, спроси себя, кому все это надо. Ни себе, ни людям, а только старым мудрецам. Придя домой, спроси отца, кто ты такой, и ходишь без лица, без памяти, без уст, лишь эхо самого себя. Внутри вопрос, кто я, а в зеркале читаешь с уст. Я есть ничто, и слово пуст. Если вы меня ищете, значит, меня уже нет. Нет, я не умер, а в принципе просто утерян мой свет. Я пуст и растворяюсь в мире чистоте. Когда-то я касался уст в полночной сладкой темноте, а мысли хруст кричал, что все они не те. Мне 25, я молод, бодр, энергичен, а сердце словно целых 100. Мне 25 помножить на 4, а сердце кто-то расколол. Я знаю жизнь и не хочу детей, здесь всем бывает больно. Мое дитя есть многотомник из идей, стихов, рассказов и сыгранные роли. Я не живу, я существую, ведь чтобы жить, мне нужен человек. И так давно веду игру впустую, что душа состарилась навек. Посмотрите мне в глаза, узрите пустоту внутри, как будто кто-то душу взял и разделил на три. Юнца, что ищет сердце половину, старик, копивший мудрость, и поэт, рисующий картину, к чему приводит человеческая глупость. Благодарю. Я утопаю в море радужных волн. Вглубь меня волнами гонит, под кожу вплетая он. Осколки пространства разложат себя на квант. Я уплываю в море, как брошенный в воду бант. Этот глубинный мир, синий, такой родной. Я плыву из последних сил, в ладони к себе домой. Я смотрю в глазницы, вижу фракталовый круг и повторяю трижды состоящий из аума звук. Я смотрю в глаза, но не чувствую страх, ведь это море в твоих глазах. Кончается, мне еще писать.